Всем привет! Решил сделать обзор на книпстеры, так называемые, кусачки для ногтей от Victorinox и Mr. Green, китайской компании. Разница в цене колоссальная, так скажем. Victorinox брал по акции около 1500 рублей плюс доставка 300 на официальном сайте Victorinox московском. Поддержки у них нету, пожизненной гарантии. С ними созванивался из-за санкций. То есть они без пожизненной гарантии. Вот. На Озоне цена на данные книпстеры в районе 2000. Это долгая доставка из-за рубежа. Вот. И 2500 это быстрая доставка Озон там, по России. Вот. На Авито там цены 3000 на них, 3500. Вот. Колоссальные. Я уже попробовал. Вот. Сейчас покажу комплектацию. Вот. Также попробовал Mr. Green, китайская компания, с Алиэкспресс, на Озон продается. 500-600 рублей стоит. Вот. Всем интересно. Вот. Кто хочет содержать свои, так сказать, пальцы в хорошем состоянии. Вот. Ногти. Вот. Чтобы нравиться девушкам. Вот. Я вот люблю бренд Victorinox, все от него. То есть у меня есть мультитулы, ножи. Вот. Пользуюсь. Вот. Решил проверить, стоит ли экономить. Потому что на ключах висит, в принципе, не видно там. Mr. Green это Victorinox, только для тебя самого это понятно. То есть чем ты пользуешься. Вот такой комплект, то есть чехол. По отзывам вообще ни о чем. Вот, я считаю, что его можно потерять. Это Victorinox такие чехлы ложит. То есть, не кожа. Вот. У людей по отзывам там за месяц в лохмотье. То есть его можно выкинуть. Вот. Блистер такой. Заказывал с Озона. Приходит в пакетике. Но с кольцом. Здесь версия без кольца. То есть кольца нет. Но оно мне не нужно. Вот. Но та, что версия в пакетике с кольцом, показалась сомнительная. На форуме Victorinox сказали, что это такая комплектация. Это все нормально. Но мне показалось в блистере олдскульно, так скажем. Такая коробочка интересней. Это для себя достается тоже интересно. Вот так вот. Раз, два. То есть вот он. Им я и уже попользовался. Mr. Green. У меня тоже есть инструмент. Ножницы для ногтей. Там кутикулы срезать. Но она где-то год прожила. Кутикула. Потом затупилась. Но тоже неплохая штука. Вот он идет. Это фирменная у них упаковка такая. Типа экологически чистая. Вот. Сравниваем. Два. Упаковка нам не нужна. Сравниваем два книпстера. Вот они. Вот этот с колечком идет. Вот смотрите. Разницу. Mr. Green, считаю, что штамповка обычная по качеству. Практически идентичное вообще. Идентичное исполнение.
разница есть. Вот здесь более удобная лопатка, так скажем, отвертка, чем здесь. Здесь колечко, конечно, маленькое, даже Victorinox такие не ложат, они большие свои. У Victorinox прям такая капитальная заклепка. Нанесено лазером. Здесь штамповка Мистер Грин. Сами кусачки у Мистер Грин больше, под большие пальцы. Victorinox под средние, так скажем. Вот у меня средний, идеально Victorinox. Практически идентичные исполнения. Все. Пилочки. Вот у Мистер Грин она как бы мельче, удобнее, то есть полирует, чем Victorinox. Но Victorinox это как классическая пилочка. Вот. Говорят, что Мистер Грин наклеено, вот оно видно. Уже даже сейчас зазор. Victorinox все идеально. То есть, возможно, когда-то она просто отклеится и даже не заметишь этого. У Victorinox все идеально. То есть, вот. Так очень похоже. Очень. Очень. По металлу. Толщина примерно такая же. Все. Все такое же. Механизм идентичный. По весу примерно то же самое. Вот. В принципе. Вот. Сравните сверху Мистер Грин, снизу Victorinox.